Этот человек обманул миллионы людей, притворившись Джимом Керри, и у него получилось. Выяснилось, что за выступлением стоял имитатор. Человек, который взял на себя ответственность за перформанс, это Алексис Стоун, известный художник, который проделывал подобное и раньше. Алексис показал часть процесса в Инстаграм и подтвердил свое авторство. Больше всего этот артист известен по работе с Ким Кардашьян, которую превратил в ящерицу. В портфолио хватает и других перевоплощений в знаменитостей, но изобразить Джима Керри на таком уровне – это мастерство. Огромное количество людей купились, интернет взорвался. Многие сразу сказали «это не он». Их назвали конспирологами, а в итоге оказалось, что именно они были правы. Технологии меняются каждый день. Подписывайся, чтобы не остаться в прошлом. Я начал с маски Джима Керри, чтобы показать, что искусство изготовления этих масок достигло такого совершенства, что можно скопировать даже как бы легко узнаваемого человека. Совершенствуется это мастерство и в России. Вот, к примеру, два артиста, играющие роль Путина в настоящее время, однако им сделали настолько точные маски, что даже при вот таком сравнении трудно заметить, что маски-то разные. Более густые брови, не те морщины, несколько выше уха, иные скулы. Раньше такие маски были менее совершенны. Почему артисты демонстрировали кретинам свои собственные рожи? Вот, к примеру, эти. Но разные артисты в роли Путина – это то, что можно заметить, если, разумеется, хочешь заметить. Поэтому я сейчас не об этом. Я обратил внимание на случай, который и сенсацией как бы не назовешь. Тем не менее, заговорили об этом многие. Скажем, отметился по этой теме Анатолий Шарий, заявив, что это не просто так, что это враги Путина специально выпустили эту информацию из Кремля. А вот на эту тему захлебывается соплями от радости какой-то украинский блогер. Громкий скандал в Кремле. Администрация президента случайно выложила неотмонтированное поздравление Путина к 8 марта. На кадрах видно, как диктатор едва не задохнулся от кашля и жалуется на першение в горле. Эксперты уверены, это не случайность, а намеренная подстава или саботаж. Здоровье деда подвело в самый ответственный момент. Позорище в прямом эфире. Строго говоря, и у меня нет стопроцентной уверенности в том, что именно произошло. Но личный опыт требует отнестись к увиденному со скепсисом. Особенно к тому, что эта сценка попала в эфир случайно или злонамеренно. В 90-х я был главным редактором газеты «Дуэль» и единственным, кто в каждом номере пытался достучаться до коллег и людей, пытаясь показать миру, что настоящий президент России Борис Ельцин подох, и его роль исполняют артисты. Разумеется, вокруг газеты сплачивались умные люди, понимавшие мою правоту. И вот журналист Галина Поликарповна Тюрина, на тот момент работавшая в какой-то православной газете, вот она берет интервью у меня. В конце 90-х, когда Ельцин уже давно подох, рассказала такой случай. Она была послана на премьеру какого-то спектакля с заданием написать о нем репортаж. И там увидела Людмилу Пихоя. А тут надо пояснить, что муж Людмилы, Рудольф Пихоя, был не просто земляком, но и человеком очень близким к Ельцину. Мало того, именно ему доверили и грабить архивы СССР, и подбрасывать в них фальшивки. К примеру, фальшивые документы о том, что пленных польских офицеров в Катыни расстреляли русские, подбросил он. Интересно, что этот Рудольф официально не имеет никаких отечественных наград, но зато дважды награжден высшими польскими орденами. Так вот, а его жена, эта самая Людмила Пихоя, была референтом Ельцина и писала Борьке тексты его выступлений. Между прочим, в конце правления как бы Ельцина Людмилу не выбросили на помойку, а устроили генерал-майором налоговой службы. То есть она всегда была и сегодня является весьма влиятельной особой. Так вот, журналист Тюрина решила узнать у встреченной в театре Людмилы Пихоя, как ей понравился спектакль, и та охотно поговорила на эту тему. А ночью, как-то узнав домашний телефон Тюриной, Пихоя позвонила ей и с мольбой в голосе попросила ни в коем случае не упоминать об их разговоре в театре, поскольку им под угрозой какого-то страшного наказания
запрещено общаться с любыми журналистами без разрешения. А она этот запрет забыла при разговоре в театре. Понимаете? Тем, кто обслуживает артиста в роли президента России, запрещено разговаривать с прессой на любые темы под страхом смерти. Таким образом, идея о том, что любые версии о несанкционированном попадании в интернет, любые сведения не только об артистах в роли Путина, но и вообще о внутрикремлевских делах, начисто исключены. И раз этот эпизод попал в интернет, то это значит, что фашистам Кремля это зачем-то надо. Тем более, что кашель Путина никогда и никого не пугал, поскольку кашель артиста в роли Путина является следствием не простуд, а необходимости артиста копировать не только манеру, но и голос как бы Путина. Вот артист кашляет во время проведения совещания, и режиссер мог отснять повторно этот эпизод, но никто этот эпизод не стал дублировать. Нет нефти и газа, и падение цен на нефть на них никак не влияет. А ситуация как была острой, так и остается. А острые текущие финансовые проблемы есть. Я прошу обязательно учесть этот аспект. В целом обращаю внимание, сейчас нужно сделать все, чтобы регионам не пришлось для покрытия дефицитов, для погашения бюджетных и казначейских кредитов снова и снова искать так называемые дорогие ресурсы на рынках. Таких эпизодов с кашлем полно. Ну, посмотрим, что. И никто не переписывал эти записи. Вы скажете, что это был особый случай, поздравления. Так вот же артист поздравляет с Новым годом и усиленно кашляет. И никто эту запись не переписывает. С 2014 года, после крымских событий, Россия живет в условиях санкций. Но в этом году нам была объявлена настоящая санкционная война. Те, кто ее затеял, ожидали полного разрушения нашей промышленности, финансов, транспорта. Этого не произошло, потому что мы все вместе создали надежный запас прочности. Вот и вопрос. А почему кукловоды Путина написали ему текст вот этой как бы перезаписью выступления? Но ведь в этом не было никакой, так сказать, технической необходимости. Артист ни разу не кашлянул во время поздравления. Переписывать его выступление не было ни малейшей необходимости. Вот извините, но я дам эту его болтовню от начала полностью, чтобы вы убедились, что он не кашлянул. Дорогие женщины, искренне рад поздравить вас с Международным женским днем. Мы всегда отмечаем этот праздник самыми светлыми, теплыми чувствами. Восхищаемся нашими прекрасными женщинами. От всего сердца говорим вам слова любви, признательности и благодарности. Щедрая, милосердная, по-настоящему мудрая женская душа делает мир лучше и добрее. А материнская любовь остается в сердце каждого человека на всю жизнь. Согревает, умножает радостные эмоции и придает сил в самую трудную минуту испытаний. Порой кажется, что нет таких вершин, которые были бы недоступны нашим женщинам. Вы добиваетесь потрясающих результатов в самых разных профессиях. Когда этого требует дело, проявляете исключительную стойкость характера, волевые лидерские качества. Вы без колебаний приходите на помощь к тем, кто в ней нуждается. Окружаете вниманием и заботой родных и близких. Посвящаете себя воспитанию детей. Конечно, очень непросто уметь успевать все, поражать своей красотой и обаянием, и вместе с тем трудолюбием, целеустремленностью, выдержкой. Но у вас это получается. Важно это ценить и понимать.
И мы обязательно продолжим создавать все условия и на государственном уровне, и, уверен, в семьях, для того, чтобы женщинам было легче совмещать материнство с профессиональным ростом, с успешной самореализацией, чтобы им не приходилось откладывать на потом свое семейное, женское, материнское счастье. Отдельно хочу сегодня поздравить женщин, которые выполняют задачи в зоне специальной военной операции. Работают в очень непростых условиях на Донбассе и в Новороссии, в наших приграничных регионах. Везде вы проявляете смелость и мужество, самоотверженность и силу духа. Искренне и сердечно благодарю вас. Дорогие женщины, вам действительно подвластно все. И вы умеете творить и созидать, сочетать стойкость и нежность. А ваше стремление создавать лучшее будущее для своих детей вдохновляет всех нас идти только вперед. Хочу пожелать вам счастья с теми, кто вам дорог, успехов в том, что для вас важно, здоровья и благополучия вам и всем вашим близким. С праздником, с Международным женским днем. Спасибо. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что перешило, да? Давайте. Да, чуть не закашлялся. Много говорил очень сегодня. Может принести? Нет. Давайте. Работаем. Дорогие женщины, Далее артист, как и полагается, снова прочел с телесуфлера весь текст слово в слово. И заметьте, это не режиссер потребовал переписать выступление. Это сам артист, без малейших к тому оснований, решил еще раз записать текст, причем даже не пробуя попросить хоть что-то, чтобы смягчить горло, хотя бы воды. То есть першение в горле – это выдумка. Но зачем ее выдумали кукловоды этих артистов? Я уж не говорю о том, что настоящий президент никогда бы не стал терять время на подобную чепуху, но и артист не стал бы переписывать и так нормальное выступление, если бы ему не приказали сыграть именно это. То есть главным во всем этом был показ того, что это не Путин, и что играет роль президента Путина даже не простой артист, а такой, который разбирается в актерском ремесле лучше, чем делающие запись профессионалы. Вот и вопрос, а кому захватившие власть в Кремле это кино предназначали? Простым олухам. А зачем это кретинам? Ведь они же все равно ничего не поймут. Что, предназначали эту запись Шарию, считающему этих артистов в роли Путина настоящим Путиным, а всех украинцев лохами, и подтверждающие своим собственным примером это свое убеждение? А кому из властей ценно мнение самого Шария и мнение внимающих Шарию лохов? И поэтому у меня пока единственный ответ. Кремль адресовал это першение в горле в США. Зачем? Затем, чтобы показать, что и у захвативших государственную власть в Кремле фашистских мерзавцев исчерпывается терпение в каком-то очень нужном им вопросе. Они показали Трампу, что могут пойти и на разоблачение этой аферы с артистами в роли Путина вместо Путина. Понимаете, когда вместо сдохшего Ельцина спецслужбы США заменили его артистами, оставив потом двоих, эти спецслужбы то ли сами не поняли, то ли не стали учитывать, что этой заменой сделали преступниками не только тех, кто в России с помощью этих артистов, вернее, с помощью подлости и кретинизма российской интеллигенции захватил власть в России. Преступниками стали и руководители всех стран, которые, безусловно, знали и знают, что имеют дело не с Путиным, но уже 20 лет молчат, обманывая этим свои народы. И разоблачение факта того, что это не Путин, а артисты, стало способом шантажа. К
кстати, первым в 2023 году шантажировал руководителей стран НАТО этим знанием своим Зеленский, требуя ускорить тогда поставки на Украину танков «Абрамс». Владимир Зеленский усомнился, что Путин, которого мы видим в обращениях, настоящий. Во время украинского завтрака, который ежегодно проходит на Международном экономическом форуме в Давосе, президент Украины высказал сомнения, а жив ли Путин вообще, когда ведущий CNN Фарид Закария спросил о переговорах с Россией. Зеленский сказал, что не знает, кто в России принимает решения и действительно ли это Путин. І сьогодні я не зовсім розумію, з ким говорити і про що говорити. И мне пришло в голову мысль, а что если и фашисты Кремля с целью вынудить США на что-то решили шантажировать этим знанием Дональда нашего Трампа? Типа вот арестуют они этих артистов и их кукловодов, а сами прикинутся дурачками. Типа они ничего не знали и не ведали. Ведь и в США этот намек как бы поняли. 8 марта фашисты Кремля слили этот типа кашель в интернет. А уже 9 вечером в Кремль позвонил Трамп и через несколько часов на пресс-конференции в Вашингтоне объявил о частичной отмене в отношении России санкций, затрагивающих нефтяной сектор. Вот как-то так. Повторю, я не на 100% в этом уверен, но все же... Совпадение, не думаю.